Есть такой известный персонаж, блогер Вен Найстат. Вен, он такой хэндимен, делает много вещей своими руками, он там штативы для камер собирает сам и прочее. И вот в одной из его видео-эссе таких он как раз рассказывал преимущества или почему он любит печатать идеи на своей винтажной печатной машинке. Он несколько перечисляет причин, и одна из них говорит, что мне нравится вот само это ощущение, когда я пишу, особенно когда это идеи, то есть потом, наверное, он переходит на раскадровку, на компьютер и так далее. Но тут, когда у тебя идет какой-то вот импульс, печатая по этой клавиатуре, у которой ход большой, плюс ты понимаешь, что это на чернилах как отпечатывается буква, и когда она издает вот этот звук, он говорит, когда ты входишь даже в какое-то состояние, если ты, например, злой, то он звучит как машин-ган, как АК-47. Ага, то есть, правда. да, и ты когда выходишь в и то есть у тебя ты даже как будто набиваешь уже ритм, если особенно ты хорошо печатаешь. Еще один немаловажный фактор у печатной машинки. Тебе не нужно никакого сетапа, ты просто садишься и печатаешь. Потому что идея, она может ускользнуть очень легко, быстро, и ты ее просто забудешь. А тут ты можешь фиксировать это вот прям сразу сел и начал процесс писания текстов. Никаких пуш-нотификаций, никаких еще отвлечений. Там, да. Батарейка не может сесть. Батарейка не сядет, да.